Добрый день, гости моего канала. Сегодня будет такой расклад. Стучит, гремит, на пороге стоит. Загадайте своего мужчину крестовым королем, себя червовой дамой. Расклад будет общий. Что ему стучит, что ему гремит, что на пороге стоит. Давайте посмотрим. Так, при нем червовый интерес, червовые хлопоты. Хлопочется он за червовую дорожку, хлопочется крестовый король, чтобы встретиться с червовой дамой. Хлопоты червовые возле себя содержат червовый интерес. При его любви поговорить с червовой дамой, встретиться с ней. И рядышком при его хлопотах получается еще и бубновый король какой-то. Давайте посмотрим сейчас подробно. Так, что у него под сердцем? Известие. Что он держит на сердце? Крупный разговор. Так, о чем он думает? Что у него под ногами? Что ему было? Что ему будет? О чем или о ком ты думаешь, крестовый король? Под ногами что держишь? Что тебе будет? Что тебе было? Дальнейшее будущее. Ближайшее будущее. Что тебе есть? Что тебе будет? На сердце. Так, смотрим на сердце, что у него. Крупный разговор. Так, тут бубновый король у нас выпал. Какой-то бубновый король. Он ведет с ним неприятный крупный разговор. За какие-то интересы свои. Так, о чем он думает? Думает в своем доме за свою жизнь. Что-то у него в жизни не получается. Все плохо, аж слезы ему из-за этого. Может, человек какой-то такой депрессии находится. Так, что ему будет в ближайшее будущее? В ближайшее будущее он будет злиться, будет не хватать у него финансов, денег. Из-за этого он будет злиться. Будет ему еще в будущем червовая любовь, червовая дама, ее свидание, встреча с ней будет. Печалиться он еще будет за какую-то дальнюю дорожку и за бубновое свидание. Что ему под ногами? Под ногами ему. То, что было. Какая-то пустота у него в жизни. Какие-то разочарования. Как бы несбывшиеся мечты. Разговоры он какие-то вел пустые. Что ему есть? В данный момент есть у него разрыв отношений с червовой дамой. Отношений нет, удар. Встреч нету. На будущее они падают. Но в данный момент ничего у него нет. Червовой дамой нашей загаданной. То, что было. При болезни он был за червовый дом, и какой-то проигрывается бубновый валет. Может быть, дети у них общие есть. И как бы произошел разрыв отношений, разрыв семьи. И это ему было, все равно на душе ему было больно. Это расставание с ними. Или может по-другому быть. Разрыв отношений произошел из-за бубновой дамы. Какой-то женщины. Это может карта ее быть хлопоты.
бубновые. Мы сейчас дальше посмотрим. Сейчас еще на Таро посмотрим. Дальнейшее будущее. Червовые хлопоты. Ее дорожка червовая и его свидание. В дальнейшем будущем червовая дама падает с ним встреча. С крестовым королем в дальнейшем будущем есть встреча. Ну, давайте сейчас посмотрим, что это за карта. Или это сын у них есть, или это бубновые хлопоты. Возможно, женщина разлучила их. Так, что ему было в прошлом? Ну, ссора, злился он. А ну, ссора из-за кого? Из-за женщины. Вот сразу же выпала. Хитрая женщина, значит, это ее хлопоты. Ссора, разлука получилась у них из-за женщины. Из-за коварной, ну, женщины. Такой нехорошей, неприятной. Которая хитростью завладела крестовым королем. Так, давайте посмотрим, о чем он еще думает. Ну, тут проигрываются у нас какие-то неприятности у него в жизни. Но он думает о каких-то приятных встречах. Куда-то он хочет... Он как бы устал уже от работы. Он хочет вырваться, отдохнуть. Может быть, куда-то поехать там. Например, на море отдохнуть. Но человек устал. Очень устал от своей работы. Ему нужен отдых. Об этом он думает. Так, и что ему еще будет в ближайшее будущее? Ну, в ближайшем будущем он думать будет. С кем ему, например, создать семью. Или с кем ему быть, с какой женщиной. Или с той, или с той, или с червовой дамой, или с бубновой дамой. Но он будет об этом думать. Или как ему... Эта карта... Он думает. Две дорожки вот по карте. С кем быть? Мечты. Предложение руки и сердца. Это семья. Карта семьи. Вот он думает, какую женщину, например, ему выбрать. Он будет об этом думать в ближайшем будущем. С кем ему быть? Так, что ему еще в будущем? Вот вы ему идете как женой. Ну, об этом он, по крайней мере, у него так и будет. И будет об этом думать. Ну, он серьезных отношений с вами захочет. Но между вами какие-то еще сплетники стоят. Кто-то будет мешать вам быть вместе. Ну, тут и встреча хорошая, все падает, да, на будущее. С крестовым королем у червовой дамы. Ну, дамы будет встреча с этим мужчиной, с крестовым. Но между вами будут еще какие-то препятствия. Вот эти сплетники, какие-то люди будут мешать быть вам вместе. Будут у него какие-то еще препятствия между вами. Что еще будет? Вот падает ему дальняя дорожка, да, он будет печалиться за бубновое свидание. Ну, она ему будет, эта дальняя дорожка. Но получается, он как бы... Тут может быть с этой дамой или разлука какая-то. Ну, с ней произойдет. Неожиданно такая, резкая. И он тут вырвется, в открытый путь падает. В дальнюю дорогу отправится он куда-то. Как бы уедет от нее, от этой... Уход. От бубнового свидания. Потому что здесь падает открытый путь. Дорога. Возможно, он сам первый, да, уйдет от нее, от бубновой дамы. И еще и дальняя дорожка куда-то уедет от нее. Так, что ему было? Что под ногами он держит? Вот вы были у него в жизни. И сам он. Вот. Одиночество, разрыв отношений, вот. Ему и одиноко, плохо без вас. Он это понимает. Он сожалеет, что расстался с вами. Что ему есть?
В будущем все хорошо идет. Карта удачи, приятной встречи, червовая дама. Он вернет вас назад. Вот эта разлука, что у него произошла, возвращение идет. Он об этом и думает, и так оно будет все хорошо. Через разговоры, он попросит вас вернуть назад. Кого-то может объявиться, или при встрече скажет вам об этом, или по звонку, по переписке, что он хочет вас вернуть назад, крестовый король, червовую даму. У вас произойдет с ним приятная встреча, удача. Очень хорошая карта. Как бы возврат отношений потерянных. Дальнейшее будущее. Тут у нас выпало свидание с вами, с червовыми хлопотами. Дальнейшее будущее. Получается, ему нужно пройти эти все преграды, и в дальнейшем будущем падает ему, червовой дамой, семейный дом, семья, детки. Или он вернется в свою семью, или новые дети появятся у него с червовой дамой. Вообще супер. Очень хорошая карта падает на дальнейшее будущее ему с червовой дамой. Мы сейчас посмотрим дальше, что будет дальше у него происходить. Так. Отойдет ли эта бубновая дама поскорее от него? Вот свидание, да, будет оно проигрывается. Встреча с червовой дамой у крестового короля. Известие, он появится по звонку, еще по переписке, позвонит червовой даме. Что-то злиться на нее еще будет, что-то еще будут они выяснять отношения. Две женщины впереди, у него еще падает бубновая любовь, червовая любовь. При болезни он будет за свою любовь. Он будет думать, кого ему выбрать. На будущее мы и так уже узнали. Выберет он червовую даму. Она ему падает там на будущее. Будут они вместе. Так. Будет думать часто о вас, о червовом доме, в своем доме. Червовые хлопоты, бубновые хлопоты будут проигрываться в будущем. Дорожка ему падает в дальнейшее. К червовой даме. У кого-то проиграется, они находятся на расстоянии. И крестовый король, извините, поедет к ней, к червовой даме, чтобы встретиться с ней. Или, может быть, давно они расстались, давно не вместе. Крестовый король с червовой дамой. Надежды бубновой дамы. Червовой дамы, то есть надежды бубновой дамы будет у него. Удар, получается, от бубновой жизни. Вот разрыв отношений. Одна пика идет с бубновой дамой. Это карта ее жизни. Он там расстанется с ней. Ничего хорошего. Вот обман отношений у него с этой бубновой. Ссоры, крупные разговоры, слезы ему из-за ее свидания бубнового. Она уйдет из него, с его жизни. Что ему будет? Вот обман. Вот он узнает, в чем-то она его обманет, бубновая дама, карта ее жизни бубновая выпала. Из-за этого произойдет разрыв отношений. Он уйдет сам от нее. 7. Семья его, хлопоты. Удивляет известие или бубновая жизнь бубновой дамы. Одиночит. Бубновый разговор. Он общается, с бубновой дамой. А ему одиноко. Неинтересно с ней. Тревожит. Червовый разговор червовой дамы. Препятствует. Его дом будет его любовь. Так, для него, для дома, для сердца, то, что было, то, что будет. Кем сердце успокоит? Для него, для дома, для сердца, то, что было, то, что будет. Для него, для дома, для сердца, то, что было, то, что будет. Что для него? Для него червовый интерес, червовые разговоры и его свидания. Вот он думает только о червовой даме.
Он думает поговорить с ней, и чтобы встретиться с ней. Для дома. Для дома он ударствует. Вот за бубновую эту даму, за бубновую ее жизнь. Его дорожка. Для дома. У них там уже прям что-то такое происходит в семье до разрыва отношений. Или уже даже он мог уже расстаться с ней. Для сердца. Для сердца вот эти бубновые разговоры, неприятности в его жизни сейчас происходят. Я же говорю, у них там происходит с бубновой дамой у него сейчас прям очень сильные такие разборки о ихних отношениях. Там ссоры, скандалы. Может, у кого-то происходит уже бракоразводный процесс Престол короля с бубновой дамой. То, что было. Одиноко ему было в его любви, при его хлопотах. Он как бы... ему не хватает женской ласки. Он одинок в душе. То, что будет. А будет ему. Это может быть даже проиграться. Вот карта обмана. Может проиграться как бы казенный дом, хлопоты бубновые. Ну, возможно, я же говорю, развод. Бракоразводный процесс у него с бубновой дамой. Или неприятности у него дома с ней. Ее хлопоты бубновые. Обман с ее стороны. Стучит. Крупный разговор. Гремит слезы. На пороге стоит червовое свидание. Двери откроет червовая дорожка. На порог не пускает известие. Так, сердце успокоит. Ну, получается, он бы хотел бы, да, и в будущем будет хотеть поговорить с червовой дамой. Ну, вот это бубновая надежда бубновой дамы, получается, бубновая любовь будет препятствовать ему общаться. Он как бы может общаться с червовой дамой в будущем, будет тайно, скрытно от этой дамы. Но сердце все равно червовая любовь в будущем ему успокоит. Он все равно добьется червовую даму, а с этой расстанется. Она это как бы ревновать будет, да? Он будет тайно от нее еще общаться в будущем. С червовой дамой. Так, с кем он остается? Ну, там идет у него какие-то ссоры большие с бубновой дамой. На будущее ему падает червовая дама. Она ему идет в его жизни. Ну, а с бубной там, или я же говорю, или они сейчас уже там что-то у них происходит, такой бракоразводный процесс, или это все впереди. Так. Так, две десятки. Так, и смотрим, что у него здесь остается. Так, его любовь к червовой даме, ее свидание. Так, при его хлопотах бубновые разговоры. Вот, разрыв отношений с бубновой. Дорожка ему дальняя падает. Ну, это в жизни еще может быть какой-то у него есть друг, бубновый король. Потому что бубновые разговоры, вот, ее разрыв отношений, хлопоты, удар из-за бубновых разговоров при его хлопотах. Это может быть, я же говорю, разрыв отношений в будущем с бубновой дамой. Ну и падает ему какая-то дальняя дорога, он куда-то поедет. Вот при его любви будет в будущем червовое свидание, она будет с ним. Но еще в будущем проигрывается в его жизни бубновый король еще падает. Может быть, сын у них есть еще, я не знаю. Ну, каждого по-разному проиграется. Но с бубновой дамой там точно идет разрыв отношений. Ну, давайте на Таро еще посмотрим.
Что у него сейчас происходит в жизни? Будет ли он червовой дамой? Крестовый король. Ну, семейные отношения, серьезные отношения на будущее. Так, покажи нам, что будет у него. Вот видите, ему сейчас выпало одиночество из-за старой любви. Вот мы загадали червовую даму, ему сейчас одиноко без ней в данный момент. А ему одиноко, ему препятствие другая, злая женщина ему. Вот, препятствие, карта горы, препятствие. Ну, тут идет хорошая дальше карта. Удача. Ему идет приятные встречи с червовой дамой. Эти препятствия все уйдут. Какую-то он тайну от вас скрывает, он откроет вам эту тайну. В будущем чем-то признается вам, червовой даме. Опять падают. В будущем будут такие препятствия, но он все пройдет. Вот эти сплетники какие-то за спиной. Кто-то, я говорю, не дает вам общаться вместе. Но это все. Но он чем-то вам признается. Возможно, даже в любви. Это может быть как тайна он бы скрывал от вас, например, что он все еще любит вас. И эта тайна, он откроет вам эту тайну. Он пройдет вот эти все препятствия. Ну, там в будущем все хорошо падает. Вот предложение руки и сердца. Он признается вам в любви. Ему надо преодолеть вот эти все неприятности, вот эти все сплетники. Препятствует ему эта ж злая женщина. Она как бубновая дама и шла. Там у него разлука с ней падает. В будущем, ну, с вами предложение руки и сердца. Вот да, хорошие перемены идут. Дорога, вот дорога к вам. Возможно, вы находитесь с ним на расстоянии. Но там все хорошо, там семья падает на будущее. У кого-то на расстоянии вы находитесь, и он приедет к вам. Крестовый король к червовой даме. Вот такой расклад у нас сегодня получился. Спасибо всем большое, кто меня смотрит, кто подписывается на мой канал. Я всегда всех вас буду рада видеть. Приходите.